нас в общественной палате 33 человека сейчас. Общественной палате в декабре исполнилось 10 лет. И все первые составы работали по 2 года. 2 года работают, кто-то остается, кто-то меняется, кто-то новый. 2 года назад изменили законодательство, и теперь у нас те, кто заходит, новый состав уже пришел на 3 года. Вот я работала 4-й состав 2 года, и сейчас 3-й состав 3 года у нас в мае закончится. Не знаем, как дальше. Раньше у нас сформировалась палата 15 человек по спискам губернатора, потом эти, обманываю, 33 человека, 11, 1/3, да. Потом они выбирали, эти 11 человек, из областных НКО, еще 11 представителей областных НКО, и потом эти 22 человека выбирали из муниципальных и районных НКО. Таким образом была сформирована палата. А вот с позапрошлого года идет по новой системе. 11 человек идет по списку, который предлагает губернатор, 11 идет человек по списку, который предлагает законодательное собрание, утверждает каждого персонально на конкурсной основе. И уже эти 22 человека также выбирают районные либо городские НКО оттуда, вот таким образом. И вот зашли по новой системе на 3 года и 4 комиссии. Раньше были стабильные постоянные комиссии, а сейчас вот буквально в прошлом году составы комиссии чуть-чуть переделали и полномочия перенесли. Я, к стыду своему, наизусть не знаю, потому что, вы понимаете, комиссии есть большое название, и у каждого сфера деятельности, поэтому я просто зачитаю, насколько похоже с вами удобно-неудобно, почему мы так объединяли. Вот у нас первая комиссия по экономическому развитию и экологической безопасности. Туда входит направление деятельности: экология, охрана окружающей среды, экономика, предпринимательство, сфера услуг и потребительского рынка, ЖКХ, строительство дорог, развитие агропромышленного комплекса, сельских территорий и краеведения. А ее возглавляет у нас председатель Совета предпринимателей Амурской области, то есть эту комиссию возглавляет все-таки человек, который больше предпринимательство. Возглавляет вот Николай тоже и предпринимательство. Да. Вот, видите, у нас там в этой комиссии, получается, неравномерно распределены. Раз, два, ну, сам председатель, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 человек получается в этой комиссии. Дальше комиссия по повышению качества жизни населения и социальной поддержки граждан. Здесь понятно: охрана здоровья граждан и развитие здравоохранения, физическая культура, популяризация здорового образа жизни, поддержка семьи, материнства, детства, социальная политика, трудовые отношения, чего раньше у нас не было, вообще не занимались этими вопросами, и взаимодействие с профсоюзами, поддержка ветеранов. Вот эта комиссия менее малочисленная, ее возглавляет у нас врач с высшим образованием, она работающий врач, тем не менее работает тоже активно и в социальной сфере, и в общественной палате Мажарова Ольга Алексеевна, председатель. И вот вместе с ней раз, два, три, 4, 5, 6, 7 человек в этой комиссии, получается, она менее малочисленная. Третья комиссия – это комиссия по развитию гражданского общества и защите прав и свобод граждан. Это направление деятельности, я возглавляла эту комиссию до июня. В июне заместитель председателя Екатерина Алексеевна Воловникова, может, вы ее знаете, сейчас Снежко вышла замуж, она перешла на работу в госслужбу заместитель руководителя аппарата губернатора. И вот на ее вакантное место меня освободили от комиссии по развитию гражданского общества, и я перешла на роль заместителя. Полномочия этой комиссии: направление деятельности, территориальное развитие местного самоуправления, безопасность и взаимодействие с УНК, гармонизация межнациональных и межрегиональных отношений. Это вот то, что у нас есть совет по национально-культурным и конфессиональным объединениям. Сегодня у нас на 7-м этаже 2-й день семинара очень активного. Сейчас у нас первая половина дня построена на лекционном плане, как лекции. Преподают профессора, профессорский состав, доктора наук МГУ имени Ломоносова. А вторая часть дня у нас идет вводная, практическая, нам дают задания, решение проблем, мы разбиваемся на группе, составляем презентацию, как мы будем решать проблему. И потом у нас вот сейчас после 4 часов идет защита наших вот тех проектов, которые мы составили в интерактивном общении. Еще будет завтра такой же день насыщенный, так что очень насыщенный здесь все. Далее комиссия по развитию человеческого потенциала, это последняя. Туда входят направления: благотворительность, гражданское просвещение, социальная ответственность, дела молодежи, развитие добровольчества, патриотическое духовное воспитание, информационное сообщество, СМИ, массовые коммуникации, развитие культуры, сохранение духовного наследства, образование и наука. Здесь всего 6 человек.
Но у нас в комиссии вот за последние полгода, получается, в общественной палате образовалось сразу несколько вакантных мест. Первое — это зампредседателя ушла в аппарат. Одна из членов, Утюкалова Светлана Викторовна, ее забрала в Министерство образования на отдел по делам молодежи, пошла молодежную политику возглавлять. Одна из членов комиссии с другой, тоже член комиссии, ушла директором городского парка. И в моей комиссии, к сожалению, одна женщина ушла из жизни, она тяжело болела. И у нас получается, что 4 человека вакансия на сегодняшний день. Ну вот. Тоже вот все общественники, все общественники, организации. Да, да, ну не все возглавляют, кто-то является членом какой-то общественной организации, но в основном, да, ну и по закону они должны представлять общественную организацию. Я руководитель, у меня своя общественная организация, «Открытое сердце» называется. У нас основной деятельность это как раз и развитие межнациональных отношений, содействие в сфере культуры, образования, науки, краеведения. Вот такими темами вот моя организация занимается. Вот у меня, например, уже реализовано около 30 грантовых проектов разного уровня. Из них вот в настоящий момент идет 5-й президентский грант, вот в разгаре тоже в декабре. Получается, мы работаем и там, стараемся быть везде. Сейчас пишут, даже некоторые не знают, просят подойти, подъехать после обеда. Я пишу: девочки, я в Якутии, вроде бы вот обратите внимание, тоже вот значок. Да, у нас вот такой значок. Я вообще с гордостью ношу его, да, этот значок мне нравится, потому что это принадлежность. Наше удостоверение скромное. Прошлый созыв у нас, состав был написано прям общественная палата, выдавлено, а сейчас просто удостоверение и вот с фотографией. У вас черный. Председатель остался, да? Нет, председатель у нас Седов Владимир Валентинович, он генерал ФСБ в отставке, возглавляет Мегафон. Он там денежку зарабатывает. Мегафон. Вот наша. Примерно так же, как ваша. У вас прям кожа натуральная, там у нас кожа, да, мы вас прям. Вам тут бриллиантика не хватает, чтобы прям принадлежности, да? Нету такого. Да, ну тоже здорово. У вас печать есть в общественной палате, да? У нас печати нет, у нас печать ставится аппарата губернатора, потому что аппарат общественной палаты входит в состав аппарата губернатора. Финансируется через аппарат губернатора. Своего расчетного нет? Нет. Аппарат сколько человек? В аппарате общественной палаты было 5 человек много лет. Вот с весны ввели еще 2 должности, создали ресурсный центр по развитию НКО. Это основная, это помощь, просвещение, помощь в написании проектной деятельности, грантов. Да, сейчас 5-й состав. Уже 5-й. 10 лет в декабре было. Мы работаем 11-й год. Ну вот что интересно, у них при общественной палате ресурсный центр. Но мы его создавали долго. Мы сначала делали, вот, допустим, моя организация писала грант просто областной на создание ресурсного центра и на консультативную помощь общественным организациям на написании проектов. Но он же тоже определенные месяцы, да, работает, все равно финансирование надо. Вот. И мы очень много раз обращались и в правительство, потому что основные обращения, проблема от общественников, от общественных организаций была именно в бухучете и в отчетности. Вы знаете, вовремя не сдали. Прилетело письмо от приставов, там оттуда, сразу штрафы, туда-сюда. Вот поэтому просили очень бухгалтера и юриста для сопровождения. И в результате выделили человека, который занимается и проектной деятельностью, и бухгалтерское юридическое сопровождение проекта. Но он, конечно, за организацию не работает, но он консультирует, рекомендует, что им надо сдать, в какой срок, что им надо сделать, и где взять главный образец. Ну тогда, получается, вы располагаете грантами, суммами вот, распределения? Нет. Этого ресурсный центр пока нет. Было лет 5 назад, была общественная палата, но тогда при общественной палате сотрудничал, точнее, с общественной палатой фонд «София». Этот фонд «София» финансировался нашими золотарями очень хорошо. И тогда общественная палата вместе с фондом «София» она предоставляла гранты. Вот. Ну, там определенный был бывший руководитель, она была руководителем такой серьезной общественной благотворительной организации. Потом она ушла, естественно, фонд пришел в другую сторону. И вот, ну и спасибо и за то, что несколько лет все равно, конечно, лет 5, да, финансировались проекты от имени общественной палаты. Давайте поблагодарим. Ну вот, по нормотворчеству. Поприветствуем, давайте нашего гостя. Спасибо. Но Владимир Валентинович Седов, руководитель, председатель общественной палаты, товарищ генерал, просил вам передать слова
приветствия, пожелания вашей деятельности. И самое главное, сказал, поблагодарить за то, что мы тоже с ними сотрудничаем. И они приезжали, кто-то от вас Да, в перенимать прошлом году. опыт, да, свой. Он сказал, тоже были, тоже приезжали, поэтому очень приятно, я просил передать всем привет. Спасибо. Ну, мы Ага. по доброй традиции Ага. подписываем соглашение о сотрудничестве. Вот с Крымом как бы мы С Крымом, подписали, да, ага. они первые. У нас опыт есть. Мы вторые, да? вы совместно вторые, какая да. честь, Мы в сейчас тройку уже попали. берем А у вас В вышли? прошлом на году у вас заметку, чтобы- Валентина Ивановна была, по-моему, да? Мы дату ставим? Валентина Нет. Ивановна, Так, мы мой не ставим. заместитель уже ездила к вам, Да. познакомилась со всеми. Вот, приезжайте Ага, еще. ага. Если пригласите, приедем, наверное, обязательно. Но это самое ближе всех у нас, поэтому, конечно, можем приехать уже. Почему бы нет? Ну, получается, вы с Да. собой забираете, мы печать Да. поставим. Это Ага. ваше. Алексей Егоровичем Ага. вместе с этой. Об опыте общественной палаты, там написано, какие комиссии, какие основные проекты были, какой опыт, поэтому посмотрите. Если вас заинтересуют какие-то проекты более подробно, мы можем найти информацию.